ситуации возникают, вы сейчас видите трудности, вот с чем это связано. Итак, Ефесянам 6 глава с 1 стиха. Написано, 1 стих. Дети, повинуйтесь родителям Господи, ибо сегодня требует справедливость. Почитай отца твоего и мать, это первая заповедь с обетованием, да будет тебе благо, и будешь долголетен на земле. Итак, что мы здесь видим? Вообще, Божья воля, чтобы дети да, повиновались своим родителям. А почему это так важно? Потому что родители Начиная от зачатия, правда? Мама, сколько она страдает, правда? Что женщины, что рождали, вы же понимаете, сколько она вынашивает, сколько там токсикозы, там, ну, бывает приболеть, бывает какие-то ситуации, бывает стресса, да? ну, то есть она проходит это все, вынашивает. Потом, когда ребеночек рождается, она что? Она очень много вкладывает время, энергии, силы, она на него сфокусирована, она в нем души не чает, правда? Она его кормит и все, потом одевает, заботится, заботится. То есть она вкладывает свою душу. Последнее может отдать мать, самое последнее можно отдать. Мать, это как бы вот, и отец, который заботится, чтобы потом благословлять, да, и обеспечивать семью. Это, это вот почему Бог говорит, что эти люди, они трудятся ради блага, потому что ты, как человечек, вырос, И Божья воля, чтобы дети повиновались своим родителям в Господе, ибо всего справедливость. Да, справедливость. Какая справедливость? Ну, справедливо, если о тебе позаботились, тебя воспитали, вырастили, тебе дали, заплатили за твое образование, правда, да? То есть дали тебе путевку в жизнь. Конечно же, есть естественная потребность справедливо, то есть отнестись ты должным образом с благодарностью. Правда, с прощением. Вот почему он говорит, что почитай Отца Твоего и Мать, прежде всего, да, потому что это твои ближние, то тебе Господа и ближнего, как само себя, это твои. И что это, это будет благословение. Вот, вот почему он говорит, почитай Отца твоего и мать, и это первая заповедь обетования. Почему в Ветхом Завете, в Старом Завете Бог говорил, да, почитай отца твоего и мать. Да? Почему это заповедь была? Потому что Бог хотел премивать народу, и Он избрал этот народ, чтобы этот народ был благословенным Господом, и чтобы на нем была Божья слава. И являлась Божья воля, то есть Божий план. И когда люди это делали, да, всех, кто сердца расплавали, эти люди и получали благословение, правда? Эти люди, на этих людях была Божья слава. Было все прекрасно, Бог вел. Да, нет, не без трудностей, но было вот Божье привидение. Они проходили свои трудности, но они все равно были благословены. О них слава шла, их уважали, почитали. Да? Всякий раз, когда в Израильском Новодеветском обращались от Слова Божьего, да? что происходило? Они терпели позор, они да. приходили в плен, их это самое разбивали, ну, как армии, и все, и они теряли. Почему? Когда отклонялись от Господа. Вот почему в Ветхом Завете это как прообраз и пример для нас, что очень важно, Бог учил израильский народ не отклоняться от этих заповедей. Аминь. Да в Новом Завете Евсена тут написано, почитается твою мать, это уже как бы, э, как бы Новый Завет, Иисус пришел, да, и мы это разбираем, смотрим, это Павел пишет Ефейской церкви, и он как бы прививает эти вещи, что... Это фундаментальные, это очень важные вещи, это, это не второстепенные, знаете, как бы, это не другорядные, да, речи, я Это фунда, фундамент, это фундамент. Вот забери фундамент сейчас вот с этого Дома культуры Ростов, вот вымиками камень с фундамента все, да. вот такие линии сейчас задавливаются, рано или поздно без фундамента, правда, оно провалится все, да, ну если не будет основы, если это самое... Так же сама жизнь наша, если не будет фундамента вот этого, фундамента почтения к старшему поколению, к почтенному поколению, да, то есть не будет, что произойдет? Жизнь будет разрушаться и проваливаться. Вроде человек что-то строит, пытается делать, оно берет, проваливается, разваливается. Вроде человек занимается каким-то бизнесом, делом, что-то там зарабатывает, оно берет раз, то сгорело, то украли, то разбили. Ну, детей думаешь, почему так у них происходит, почему они не могут а другой, допустим, соседский через три хаты, да, как говорится, или там с да. третьим парадом, да, у него благословение, у него семья крепкая, у него радость, у него успех, да, он может помогать другим людям. почему так? -то в том же доме, только разные подъезды, понимаете, а судьба разная. Судьба почему? В принципе и ценностями, которые люди приняли решение жить. Одни люди пьют, ругаются, не слушают ну, Слово Божье, унижают родителей, ругаются с женами, с детьми. И у них, короче, развал полный. А другие почитают тех и других, и отцов, и женат, и у них Почему так? Потому что Бог приходит, и как пастор Наташа говорила всегда, Бог придет и заступится за свое слово. Если Бог видит, что человек приходит и старается исполнять Божье слово, да, у него может не все получаться, но он стремится, он старается, он идет, Бог ему поможет, это первое, второе, и благословит такого человека, чтобы через него, смотря на его жизнь, было благо. Вот почему сегодня у вас, я же вас каждого не знаю, да, я как бы раз в год приезжаю, общаюсь, делюсь словом, там, мне всегда приятно, да. Но у вас каждого свои семьи, свои дети, свои внуки. И какие-то вот, может быть, с тех примеров, что я сказал, может быть, где-то и есть у кого-то, да. Или, может быть, соседи видят. Почему же так происходит? Вот коренной, мы смотрим корень, да. Корень тот, что нету почтения к отцу и матери. Нету трепетного отношения. Нету, да, вот это самое, ну, жизни по Божьему слову. Вот почему человек. Не стоит на фундаменте, а все валится. Даже, я скажу вам больше, неверные мужчины, <как> которые стараются жить, жить просто по совести и жить как вот уважая родителей, нам не ругая, там, не это самое. Не делая больно, не делая плохо, они, Бог дает им процветание, Бог дает им благословение, они, ну, отличаются все равно. Почему? Потому что они исполняют его заповедь. Почитай. А это фундамент подъемного. Вот почему я, когда был миссионером в Скотовске, я однажды жил на одной квартире, в одной верующей сестре поселился, и она, то ли баптистов ходил, то ли пятидесятников, она вообще молилась. Она вставала на колени на диване, вот я помню, и молилась за своих детей, за своего сына. Это так долго молилась. А потом, оказывается, у него сын, замначальника был там с в милиции, ну, движение такое там, ну, и преуспевали. То есть Бог давал ему все. Почему? Я думаю, а почему так Бог поднимает людей? Да, ну, там, а потому что есть корни, есть основа, есть родители, которые он почитает, и родители, которые молятся за детей. И это благословение приходит. Вот почему, почитая отца и мать, это большое благо для э, детей, большое благо для э, народа. И еще, даже мы можем заметить в своей жизни, там, где мы, может быть, в вашей жизни такое было, может, не было, не знаю, но так, если вы заметили в жизни, где вы не почитали своих родителей, да. И девы, вы чувствовали, что Даже после их ухода из жизни, когда ваши родители умирали, вам было больно, что я не досмотрел, да? или не досмотрел, не договорил что-то. Вот если бы она была, я бы поговорил. Правда, были такие ситуации? И думаешь, боже, сколько я вот делал Мой папа перед смертью говорит, что я жалею, говорит, что не ездил к своему отцу, дедушке моему, Денису. Говорит, я жалею, что говорит, не, е... ну, не ездил, потому что говорит, то работа он там был занят, то туда, то туда, да, ну, на посада и так далее. Вы представляете, как бы, и потом уже прошло время, и он потом на могилку уже потом ездит туда. Ну, вы поняли, да? Ну, чтобы как-то компенсировать все. И я понимаю, очень важно чтить при жизни своих родителей, своих отцов и матерей. И сегодня, если вы видите какую-то проблему и разрушение, да, в жизнях вас, может быть, родных и других, соседей, знаете, это проблема почтения к родителям. Это первое, одна из основных. Потому что блага не будет, написано, и будет тебе благо, и будет долголетен на земле. Если они почитают, есть благо. Благо приходит, разное благо будет. Прежде всего, самое главное это благо от Бога. Это мир, покой в сердце. Второе. Это и материальные благо, и, и профессия, развитие, и карьерный рост, и продвижение. Потому что Бог видит таких людей. Если они чтят родителей, они чтят также. Бог чтит через руководство таких людей тоже поднимают. Вот почему молитесь сегодня, мой посыл, за ваших внуков если они есть, да, mm -hmm. родных, близких, детей, если там, ну, в разных отношениях, чтобы они приняли Господа. Почему это важно? <связано> Потому что когда, неважно в каком они возрасте сейчас, они ваши дети, правда? То есть неважно, Амин. сколько им сейчас лет, они ваши дети, и пока вы живы, родители, они ваши дети. Амин. И молитесь, чтобы Бог коснулся их сердца и открыл их сердце, чтобы они приняли его в свое сердце, чтобы Бог научил их почитать вас и почитать, учить Амин. своих детей и внуков Амин. потом, после вас, Амин. понимаете, там в жизни. Потому что без Бога нельзя, невозможно, э, как истинно почитать родителей. Даже то, что я говорю, неверующие почитают, допустим, там и относятся хорошо, правда, да? то, может быть, другие проблемы есть, если они без Бога, ну, дьявол находит им да, проблемы. И, может быть, в чем-то они успешны, в чем-то нет. Но когда с Богом... Что бы ни происходило, да, мы будем видеть истинное благословение в жизни. Самое главное благословение – это будет спасение ваших детей. Если они, они принят Иисуса, они спасены. Они Второе. Да. Уже когда Христос есть, Он не может не почитать. Христос, который в нас, Он не может не почитать родителей. И Он будет Христос, который в вас. Вы же сейчас почтили Господа, потому что вы пришли сюда на это служение. Вы почитаете своего служителя, лидера. Вы почитаете друг друга, вы стараетесь быть в семье Божьей, потому что Бог говорит, не оставляйте собрания, приходите, вы приходите да, сюда. Да, да. И вы стараетесь, как бы вам трудно ни было, я не знаю, как бы, э, дай бог мне дожить до, до, ну, до некоторых, как вы прошли, как я еще буду ходить. Так что вы молодцы, вы прекрасные люди, потому что вы чтите Господа, это самая первая заповедь. Почитаю, э, прежде всего, э, возлюби Господа Бога и ближнего Но почитаем мы Бога, любовь включает в себя тоже прощение, правда? То есть мы почитаем Бога тем, что мы приходим, мы любим Его, мы почитаем Его. И потом это почитание Богу от нас передается потом другим. И даже когда трудности, когда тяжести, все, знаете, вы уже спасены. Бог приняли Христа в сердце, Он ведет вас в вечность. Сколько, э, пастор Людмила, уже людей вот, за все время? Больше десяти край... человек да, я Нет, сам, уже провели. Уже ушли в вечность, да. правда? Да? Да. Они встретились с Богом и ждут нас там, понимаете? Аминь. Просто мы раньше, ну, они раньше пошли, а мы чуть попозже придем, правда? Аминь. Но мы продолжаем, и они радуются сегодня, видя нас облако свидетелей. А понимаете, да? Они знают, что есть. И нам надо провожать этот путь. С радостью, с любовью, чтобы потом, когда встретиться и с Господом, и с этими людьми могли вечность провести. Какое потрясающее время, да? Но без почтения Бога, без почтения ближнего, без прощения, без любви, мы не попадем на небо, правда? Потому а что если человек не прощает, и, говорит, и Бог, и Отец Небесный не простит. Если человек не любит ближнего и ненавидит, значит что? Значит нету такого. Но нам, что бы ни делали другие, надо прощать, просить Амин. Господа силу, чтобы давал, Амин. и двигаться дальше. Вот почему благо Амин. приходит у тех людей и у тех детей внуков, которые что? Почитают отца и мать. И будет благо, и будет долголетен на земле. Амин. То есть долголетие на земле и благо, почему люди так долго бывают, живут, да? И мы видим обетование, что они платят цену почтения. Всякое непочтение к родителям заканчивается ранней смертью бывает. Вот я, допустим, бы умер бы, где-то в 24 года, если бы не пришел угу. Бог, потому что я не почитал, как бы, и делал 24 года уже, при под капельницей в выпускной больнице, ногами отбирают, вообще не мог вставать на него. И выносили, просто несли. Ну, молодой человек, 24 года. Угу. И я пожинал за свое непослушание, за свое непочтение, все. но слава Господу, что Господь меня нашел, спас и дал мне возможность, да. Это, Потом уже после покаяния папа Уехал и жил другой, значит, второй раз, ну, как бы женился и жил. Я старался с папой приезжать, почитать, ну, как бы общаться. То есть мы то есть восстановили отношения, все прекрасно. И до конца дней, как бы я под, поддерживал, общались мы с ним, да. То есть и я думаю, что э, он просто ушел уже в вечность, да. Я просто скажу одно, что, конечно же, конечно же, если бы было вернуть ну, в Бога, как говорится, Андрей. ничего нету просто так, да, потому что это тоже опыт конечно, бы хотелось бы, чтобы из самого детства, да, почитать родителей, чтобы тоже научить. Но как было, как есть, так есть, так уже Бог нашел с такого, да, как говорится. Да, не научили, но слава Богу, что есть церковь, что есть пастора, что есть друзья, что есть Бог, который учит через это. Так что, дорогие мои, еще скажу, да, что долголетие на земле, то, что мы говорим, да, благо и долголетие, казалось бы, почтение, фундамент, оказывается, все с фундамента начинается. Если есть фундамент, тогда можно и стены выжать, правда, и крышу, и уже внутренняя отделка и так далее. Все. А если нет фундамента, то хата, то это хата, ты просто какая она хорошая, материал, ты знаешь, что она завалится. Вот почему надо учить и прививать. И прежде всего себе пересмотреть. Может быть, ваши родители ушли уже, папа и мама ушли. И вы чувствуете, что где-то у вас есть на сердце, я не знаю, у каждого есть свое, что вы где-то не почитали все. Просто когда у вас будет время... Вот, да? Вы придете домой себе, да, мы сейчас уже не будем туда. Просто помолитесь дома и попросите Господа, Господи, если уже они ушли, я прошу прощения тебя за то, что я не посчитал своего отца, матери, что такое вел себя. Ну, может быть, такие ситуации, когда осадок у вас остался. И просто, может быть, напишите письмо просто на листочке, или скажите своими словами, что я прощаю. И скажи, Господи, я прощаю это самое, то есть как бы себя тоже простить надо, себя тоже. скажите, Господи, прости меня за то, что я так вел себя, ну, где-то какой-то да? И второе, помоги, значит, и, и так же самое, помоги мне тоже не, не, возвращаться к этому, просить себя. То есть просто просить, написать письмо, что я прощаю родителей, извиняюсь, ну, можете своими словами, можете написать, как вам удобно. И просто попросить прощения. Сказать, Господи, я прошу прощения, и помоги мне просить себя, если это, если у вас есть. Если, если, нет, то нормально, если нет. То... И все, и перешлите эту страничку. И дальше старайтесь с почтением и с добротой относиться к ближнему. Видите своего слева или справа друга. Вот, стараться, потому что это нелегко, знаете, как в жизни всякое бывает, люди по-разному себя ведут. Но, скажи, Господи, учи меня почитать, дай мне силы вот это делать, уважать, почитать, любить людей. Аминь. <связывая> так что благо не приходит просто так, благо приходит за благо надо платить цену, послушанием Слову Господа. Давайте я сейчас помолюсь, так, да, <связывая> чтобы Господь благословил и вы сказали там за что помолиться еще надо было. Ну за, за всех нас, за семьи, за, за детей. <связывая> а, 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 да. Ну, Господь, я благодарю Тебя за это слово, что делись о Боже, чтобы в наших сердцах было прощение к нашим родителям во имя Иисуса, к тем людям, которые вкладывали нашу жизнь. Может быть, кому-то надо что-то принести и благословить какие-то продукты, может быть, кому-то позвонить, поговорить надо, может быть, надо провести время приехать. Боже, дай силы каждому. Ты знаешь каждого сердца, каждое обстоятельство, кто где чем находится и живет. И прошу Тебя, Дух Святой, просто Направ и подскажи каждому, как вести. Может быть, извиниться, попросить прощения и так далее. Я не знаю. Ты знаешь все сердца. Пусть, Господь, твоя благодать будет во имя в жизни каждого. В жизни каждого человека, чтобы они реализовали то, что ты хочешь. Они просто с любовью и с прощением, да, относились к старшим, да, Господь. Ну, тем, которые уже ушли, помолились, да, простили. Если это есть, как бы, просто если на сердце оставить. А также учили и старались прививать с любовью Божьей, прощение и говорить об этом вот своим детям, внукам и так далее. Боже, благослови всю, всю церковь, да, золотая осень. Это церковь золотая осень. Укрепи каждого. Благослови детей, внуков, чтобы они, Боже, ходили Божьими путями. Если сегодня они где-то спотыкаются, уходят, или, может быть, обижают даже вас, относятся к вам с неуважением. Боже, помилуй этих внуков, помилуй этих детей. Если, может быть, они, бывают, что выгоняют из дома, ругают, там забирают деньги, обижают. Боже, прости этих родителей, прости этих внуков, прости этих детей. Боже, во имя Иисуса Христа, помилуй их, потому что во имя Иисуса Христа Твоя милость превозносится над судом. Пусть будет Божье благословение, пусть будут чудеса и свидетельства в этой церкви Золотая осень, что действительно Бог ответил нам на эту молитву, и мы увидели изменения в наших детях, внуках, что Господь, мы сами начали тоже относиться с ним с прощением, потому что что человек посеет, то и пожнет. Пусть этот посев уже дальше начинает, ну, как бы, э, начинают засевать этим почтением, засевать почтением детей, внуков, и чтобы этот урожай вырастал в их жизни. Я благодарю Тебя, Боже, за эту встречу, за эти сердца, за это слово, которое Ты даешь нам. Ты учишь нас и наставляешь, и направляешь, чтобы мы искали Твоего лица, <coughs> жили по Твоему слову, да, и чтили Тебя и чтили друг друга во имя Иисуса. Благодарю Тебя за эту встречу, за это общение и за это слово. Чтобы... Прошу Тебя, Господи, пусть будет урожай, урожай Твоей славы. Пусть Господь эти люди преображают свой образ и примут это слово и живут им. За все хвала и слава и честь только Тебе за это наш Господь Иисус Христос. Давайте Аллилуйя.